Обычный дальнобойщик везет пустой прицеп за хорошие деньги, но среди ночи слышит стук изнутри. Открыв дверь, он находит такое, что навсегда меняет его жизнь. Международная мафия, коррупция, угрозы семье – все ради одного выбора – остаться человеком или закрыть глаза. Виктор Семенович Крючков завел двигатель своего КАМАЗа в половине 7 утра, когда февральская тьма еще не разбавилась предрассветной серостью. Морозный воздух обжигал легкие, а металл кабины покрывал плотный слой инея, который хрустел под пальцами, когда он очищал боковые зеркала. За 20 лет работы дальнобойщиком он привык к таким утрам. Суровым, беспощадным, требующим полной отдачи от человека и машины. Накануне диспетчер Кирилл Андреевич предложил ему рейс, от которого невозможно было отказаться. 150 тысяч рублей за перегон пустого рефрижераторного прицепа из Калининграда в Москву. Обычная цена за такой маршрут не превышала 50 тысяч, но заказчик якобы торопился и готов был переплачивать за срочность. Деньги предложили астрономические, особенно для семьи Крючковых, где каждая копейка на счету. Жена Людмила лежала в областной больнице после сложной операции на сердце. Врачи настаивали на дорогостоящем лечении в московской клинике, единственном шансе на полное выздоровление. Страховка покрывала лишь треть расходов, остальное приходилось изыскивать самим. Дочь Надежда училась на последнем курсе института, готовилась защищать диплом, работать не могла. Весь груз семейных забот лег на плечи Виктора. Когда Кирилл Андреевич озвучил сумму гонорара, у Виктора перехватило дыхание. 1,5 лакха – это почти 3 его месячных заработка. Этого хватило бы на лечение Людмилы и еще останется на жизнь. Он не стал задавать лишних вопросов, хотя внутренний голос шептал о подозрительности такой щедрости. Нужда заглушила осторожность. Документы выглядели безупречно. Официальная накладная, печати, подписи. Груз обозначен как возврат рефрижераторного оборудования после транспортировки морепродуктов. Заказчик – респектабельная транспортная компания «Транзит-сервис» с хорошей репутацией на рынке. Маршрут стандартный, хорошо знакомый. Казалось бы, обычная работа, только необычно хорошо оплачиваемая. Виктор получил предоплату – 50 тысяч наличными в белом конверте. Деньги были настоящие, новые купюры хрустели под пальцами. Он сразу отвез их в больницу, передал Людмиле через медсестру. Жена обрадовалась. Впервые за долгие месяцы болезни в ее глазах появилась надежда. Теперь, сидя в промерзшей кабине грузовика, Виктор мысленно планировал, как потратит остальную сумму. Основную часть на лечение жены, что-то отложит на черный день, немного даст дочери на диплом и первое время после выпуска. Простые человеческие планы простого человека, который честно зарабатывает на жизнь тяжелым трудом. Прицеп был действительно пуст. Виктор лично проверил его накануне. Рефрижераторная установка отключена, внутри металлические стены покрыты инеем, пол чист. Пломбы висели нетронутые, замки исправны. Все как полагается при перегоне порожнего транспорта. Выехав на трассу М9, Виктор включил радиостанцию дальнобойщиков. В эфире переговаривались коллеги, жаловались на дороги, делились новостями, предупреждали о постах ДПС. Привычный фон трассовой жизни, который скрашивал одиночество долгого пути. Он настроился на длинную дорогу, запасся термосом с кофе и бутербродами, заправил полные баки. Погода стояла мерзкая. Метель, гололедица, видимость ограничена. Такие условия требовали предельной концентрации, постоянного контроля за дорожной обстановкой. Виктор снизил скорость, включил противотуманные фары, приготовился к тяжелой поездке. Первые 300 километров прошли без особенностей. Дорога была относительно свободной. Встречались в основном такие же дальнобойщики, редкие легковушки. Виктор думал о доме, о жене, строил планы на будущее. После выздоровления Людмилы они давно мечтали съездить на юг, к морю, которое не видели уже много лет. Но где-то после Великих Луг что-то изменилось. Сначала это была просто смутная тревога, ощущение, что за ним следят. Виктор несколько раз проверял зеркала, но дорога была пуста. Потом начались странные звуки из прицепа. Сначала едва слышные, потом все отчетливее. Когда он услышал первый стук, сердце ёкнуло. 3 удара по металлической стенке, пауза, еще 3 удара. Ритм был слишком правильным для случайности, слишком настойчивым для простого шума от дороги.
Виктор понял, в его пустом прицепе находится что-то, что официально там быть не должно. И тогда пришло понимание, что 1,5 лакха были платой не за простую перевозку, а за что-то совсем другое. За что-то, что могло разрушить его жизнь и поставить под угрозу безопасность семьи. Стуки в прицепе усиливались с каждым километром. То, что поначалу можно было принять за скрип промерзшего металла или шум от неровности дороги, теперь звучало отчетливо и целенаправленно. Виктор снизил скорость, напряженно вслушиваясь в звуки, доносящиеся сзади. Ритм был неизменным. 3 удара, пауза в несколько секунд, снова 3 удара. Кто-то стучал изнутри. Мысли в голове метались, как птицы в клетке. Пустой прицеп оказался не пустым, значит, кто-то обманул его, использовал как слепое орудие в неизвестной игре. Виктор вспомнил все детали вчерашнего дня, как Кирилл Андреевич нервничал, передавая документы, как торопливо объяснял детали маршрута, как избегал прямого взгляда. Теперь эта нервозность обретала зловещий смысл. Он попытался связаться с диспетчером по рации, но в ответ слышал только помехи. Мобильный телефон показывал слабый сигнал, одну полоску, которая то появлялась, то исчезала. В этих глухих местах связь всегда была неустойчивой, но сейчас отсутствие возможности дозвониться кому-либо пугало особенно. Стуки становились все настойчивее. Теперь они доносились не только сзади, но и с боков прицепа, словно находившиеся внутри люди передвигались, пытаясь привлечь внимание. Виктор представил себе худший вариант – замерзающих людей, запертых в железной коробке без отопления в 30-градусный мороз. При такой температуре человек мог продержаться в неотапливаемом помещении не более суток. Совесть терзала его не меньше страха. Если в прицепе действительно находятся люди, каждая минута промедления может стоить им жизни. Но остановиться и проверить означало принять на себя ответственность за неизвестные последствия. Виктор не знал, кто эти люди, как они попали в его груз, чего от него хотят. Он вспомнил недавние новости о нелегальных мигрантах, которых провозили через границу в грузовиках. Несколько человек погибли от удушья и переохлаждения. Их смерть никого не оставила равнодушным, но организаторы перевозки так и не понесли наказания. Неужели и его втянули в подобную схему? Мысль о том, что он стал невольным соучастником торговли людьми, вызвала приступ тошноты. Виктор остановил грузовик на обочине, вышел из кабины и несколько минут дышал морозным воздухом, пытаясь успокоиться и обдумать ситуацию. Стуки прекратились. В наступившей тишине слышался только ветер и отдаленный шум редких машин на трассе. Может быть, ему все показалось? Может быть, усталость и стресс из-за болезни жены сыграли с ним злую шутку? Виктор подошел к прицепу, приложил ухо к холодной металлической стенке. Несколько секунд – тишина. Потом он отчетливо услышал приглушенные голоса, шорохи, чье-то тяжелое дыхание. Сомнений не оставалось. Внутри находились живые люди. Он вернулся в кабину, достал телефон и стал судорожно набирать номер службы экстренного реагирования. Сигнал появился на несколько секунд, но соединиться не удалось. Связь прервалась. Виктор понимал, что нужно ехать до ближайшего населенного пункта, но каждая минута могла быть критической для людей в прицепе. Тогда он принял решение, которое изменило его жизнь навсегда. Виктор достал из кабины ломик, подошел к замкам прицепа и начал их вскрывать. Пломбы лопались с характерным звуком, замки поддавались с трудом, металл был скован морозом. Когда дверь прицепа открылась, из нее повалил пар. Внутри было чуть теплее, чем на улице, но все равно значительно ниже нуля. В тусклом свете фонарика Виктор увидел то, чего боялся больше всего – группу людей, сбившихся в дальнем углу прицепа. Их было 9 человек, мужчины и женщины разного возраста, одетые в легкую одежду, совершенно не подходящую для русской зимы. Все дрожали от холода, некоторые едва держались на ногах от обессиливания. Один из мужчин, видимо старший в группе, сказал что-то на незнакомом языке, в котором Виктор различил нотки благодарности и мольбы. Не теряя времени, он достал телефон и стал набирать номер службы спасения. На этот раз связь была устойчивой. «Служба экстренного реагирования», – ответил спокойный женский голос. «В моем прицепе люди», – сказал Виктор, стараясь говорить ясно, несмотря на волнение. «Они замерзают.
Трасса М9 между Великими Луками и Торопцем примерно 450 километр. Приезжайте быстрее, им нужна медицинская помощь. Оператор уточнила детали, записала координаты, пообещала, что помощь будет в течение получаса. Виктор отключился и посмотрел на людей в прицепе. Они смотрели на него с надеждой, и он понял, что сделал единственно правильный поступок, даже если это разрушит его собственную жизнь. Пока Виктор ждал приезда спасательных служб, он делал все возможное, чтобы помочь замерзающим людям. Достал из кабины термос с горячим чаем, раздал все, что имел из еды: бутерброды, печенье, конфеты. Включил обогреватель в кабине и по очереди заводил туда наиболее ослабленных, чтобы они хоть немного отогрелись. Языкового барьера было достаточно, чтобы понять, это нелегальные мигранты, которых переправляли через российскую территорию в страны Европейского Союза. По обрывкам слов, жестам и документам, которые показывал старший мужчина, Виктор понял, что группа состоит из 7 беженцев из Афганистана и Сирии. Все они заплатили огромные для их стран деньги за переправку в Норвегию или Швецию, где рассчитывали получить статус беженцев. Обещанный комфортабельный автобус с отоплением оказался холодным металлическим ящиком, где люди провели уже почти 2 суток практически без еды и воды. Несколько человек были близки к обморожению, у одной женщины начались симптомы пневмонии. Еще немного и могли быть жертвы. Виктор смотрел на этих людей и чувствовал смесь сочувствия и ярости. Сочувствие к тем, кто бежал от войны и нищеты, рискуя жизнью ради призрачного шанса на лучшее будущее. Ярость к тем, кто использовал человеческое отчаяние для наживы, превращал людей в товар, которым можно пренебречь ради прибыли. Первыми на место прибыли сотрудники ДПС, 2 экипажа с мигалками и сиренами. Виктор был... Следом приехала скорая помощь, потом пожарная машина с оборудованием для обогрева пострадавших. Последним появился черный джип без опознавательных знаков, из которого вышли 2 мужчин в гражданской одежде, представители регионального управления ФСБ. Старший группы, майор Андрей Витальевич Кротов, был мужчиной лет 45 с проницательным взглядом и усталым лицом человека, повидавшего многое за годы службы. Он внимательно выслушал рассказ Виктора о том, как обнаружил людей в прицепе, изучил документы на груз, сделал несколько звонков по рации. Медики тем временем оказывали помощь пострадавшим. Всех завернули в теплые одеяла, напоили горячим чаем, наиболее ослабленных готовили к транспортировке в больницу. Состояние людей было серьезным, но критических случаев удалось избежать благодаря своевременной помощи. «Документы на перевозку поддельные», — сообщил майор Кротов после консультации со специалистами. «Фирма «Транзит-сервис» существует, но данного заказа в их системе нет. Накладная сфабрикована». Виктор почувствовал, как земля уходит из-под ног. Он стал жертвой мошенников, которые использовали его как невольного перевозчика живого товара. Теперь ему предстояло доказывать свою невиновность и объяснять, как он оказался втянут в эту историю. «Вы понимаете серьезность ситуации?» – спросил майор. «Незаконная перевозка мигрантов карается лишением свободы на срок до 8 лет». «Я не знал, что в прицепе люди», – горячо возразил Виктор. «Мне сказали, что везу пустое оборудование. Это вам предстоит доказать на следствии». Кротов объяснил, что Виктор является главным свидетелем по уголовному делу о торговле людьми и организации незаконной миграции. Его показания будут ключевыми для раскрытия преступной схемы и задержания организаторов. До окончания расследования он не имеет права покидать регион без уведомления следствия. Прицеп опечатали для проведения криминалистической экспертизы. Виктору выдали справку о задержании груза и предписание явиться на следующий день в областное управление МВД для дачи подробных показаний. Домой он возвращался на пустом КАМАЗе, тяжело переживая произошедшее. Вместо радости от хорошо оплаченного рейса – перспектива уголовного преследования и разбирательств. Вместо денег на лечение жены – необходимость тратиться на адвоката. По дороге Виктор несколько раз пытался дозвониться Кириллу Андреевичу, но телефон диспетчера был отключен. В офисе транспортной компании никто не отвечал. Становилось ясно, что его подставили профессионально и тщательно. Но больше всего Виктора мучила мысль о людях, которых он невольно подверг смертельной опасности. Если бы стуки в прицепе не привлекли его внимания, если бы он доехал до места назначения, не проверив груз, люди могли погибнуть от холода. И их смерть лежала бы на его совести, хотя он не знал об их существовании.
Теперь эти 9 человек были спасены, получали медицинскую помощь, и их дальнейшую судьбу решали соответствующие службы. А ему предстояло объясняться с законом и доказывать, что он был лишь орудием в руках настоящих преступников. Утром следующего дня Виктор явился в областное управление МВД с тяжелым сердцем и смутными предчувствиями. Ночь он провел практически без сна, мысленно прокручивая события последних дней, пытаясь понять, в какой момент он мог заподозрить подвох. Все детали казались правдоподобными. Солидная компания, официальные документы, разумное объяснение высокой оплаты. Здание управления встретило его казенной атмосферой. Длинные коридоры с выцветшими стенами, запах канцелярии и дезинфекции, хмурые лица сотрудников, спешащих по своим делам. Виктор чувствовал себя неуютно в этих стенах, хотя формально он был свидетелем, а не подозреваемым. Дело передали следователю Константину Владимировичу Петрову, мужчине лет 40 с внимательными карими глазами и спокойными манерами. Его кабинет был обставлен стандартно: металлический стол, стулья, сейф, стеллажи с папками дел. На стенах висели портреты руководителей ведомства и стенды с фотографиями разыскиваемых преступников. Допрос длился несколько часов. Петров методично выяснял все обстоятельства получения заказа, детали маршрута, время и место обнаружения людей в прицепе. Каждый ответ Виктора записывался на диктофон и протоколировался. Следователь был корректен, но настойчив. Возвращался к одним и тем же вопросам, проверяя достоверность показаний. «Расскажите подробнее о диспетчере, который предложил вам этот рейс», – попросил Петров. «Кирилл Андреевич работает в нашей компании около 5 лет. Семейный человек, 2 детей. Раньше никаких проблем с ним не было. Всегда давал честные заказы. А не показалось ли вам странным, что оплата была в 3 раза выше обычной?» Виктор честно рассказал о болезни жены, необходимости найти деньги на лечение, о том, что нужда заставила его согласиться, не задавая лишних вопросов. Петров кивал с пониманием. Подобные истории в его практике встречались регулярно. «Понимаю вашу ситуацию. К сожалению, преступники часто используют тяжелые жизненные обстоятельства людей для вовлечения их в незаконную деятельность». После допроса Виктора ознакомили с материалами дела. Оказалось, что случай с его грузовиком не единственный. За последние полгода было зафиксировано еще 3 аналогичных инцидента в соседних регионах. Везде использовалась похожая схема. Подставные документы, щедрая оплата, доверчивые водители. «Мы имеем дело с организованной преступной группой», – объяснил следователь. «Они занимаются переправкой нелегальных мигрантов уже несколько лет. География их деятельности охватывает несколько регионов России и страны СНГ». Из кабинета следователя Виктор вышел с противоречивыми чувствами. С одной стороны, его версию о невиновности восприняли серьезно, показания признали достоверными. С другой стороны, стало ясно, что он попал в эпицентр крупного уголовного дела, где ему предстоит играть роль ключевого свидетеля. Дома его ждали плохие новости. Дочь Надежда звонила из университета в слезах. Кто-то распространил слухи о том, что ее отец арестован за торговлю людьми. Однокурсники избегали общения с ней, преподаватели косо смотрели. Виктор попытался объяснить ситуацию, но понимал, что грязь уже начала прилипать к семье. В больнице Людмиле стало хуже после того, как она узнала о случившемся. Врачи говорили о стрессовой реакции, которая негативно сказалась на работе сердца. Планируемую выписку отложили на неопределенный срок. Вечером Виктору позвонил незнакомый мужчина. Голос был хриплый с легким акцентом. «Виктор Семенович, нам нужно встретиться. У нас есть предложение, от которого вы не сможете отказаться». Кто это говорит? Люди, которые могут решить ваши проблемы. Или создать новые, трубку повесили. Виктор понял, что это только начало. Организаторы схемы узнали о провале операции и теперь будут пытаться заставить его молчать. Либо угрозами, либо подкупом. Он немедленно связался со следователем Петровым и рассказал о звонке. Тот отнесся к информации серьезно. «С этого момента вы можете стать объектом давления со стороны преступников», – предупредил Петров. «Мы обеспечим охрану вашей семьи, но вы должны сообщать нам о каждом подозрительном контакте». На телефон Виктора установили устройство для записи разговоров. Дом взяли под наблюдение сотрудники оперативных служб. Обычная жизнь закончилась, началось существование под постоянным контролем и в постоянном страхе. Ночью Виктор лежал без сна и думал о том, как одно неверное решение может разрушить всю жизнь. Он хотел помочь семье, заработать на лечение жены, а в результате поставил под угрозу безопасность всех близких.
Теперь им предстояло пройти через испытание, которое могло оказаться сильнее их. Угрозы не заставили себя ждать. На следующий день после разговора с незнакомцем Виктор обнаружил под дворниками своего КамАЗа записку: «Думай о семье, время идет». Вечером кто-то позвонил в дверь, но когда Виктор выглянул в глазок, коридор был пуст. На пороге лежал конверт с фотографиями его дочери, сделанными скрытой камерой возле университета. Следователь Петров отнесся к угрозам серьезно, охрану усилили, теперь возле дома дежурила машина, а Надежду сопровождал сотрудник в штатском. В больнице у палаты Людмилы также появился охранник, официально числившийся санитаром. Тем временем расследование набирало обороты. Задержали диспетчера Кирилла Андреевича, который пытался скрыться в Белоруссии. Под давлением улик он начал давать показания, раскрывая схему работы преступной группы. Оказалось, что организаторы действовали масштабно и профессионально. У них были связи в таможенных органах, пограничной службе, транспортных компаниях. За 2 года через этот канал переправили в Европу несколько сотен нелегальных мигрантов, заработав миллионы долларов. Виктора специально выбирали как исполнителя, семейного, нуждающегося в деньгах, с безупречной репутацией. Таких людей легко купить щедрой оплатой и в случае проблем представить как невиновных жертв обстоятельств. План был продуман до мелочей. Главарь группы – некий Валерий Константинович Дмитриев, сообщил Петров. Бизнесмен, владелец нескольких транспортных фирм. Официально ведет законную деятельность, но параллельно координирует переправку нелегалов. Дмитриев оказался неуловимым противником. При первых признаках провала операции он исчез, оставив подчиненных разбираться с последствиями. Его особняк в Подмосковье был пуст, счета в банках обнулены, мобильные телефоны отключены. В это время давление на семью Виктора усилилось. Дочери стали поступать угрожающие сообщения в социальных сетях. Кто-то написал на двери их квартиры краской «Предатель». Соседи начали избегать общения, в подъезде установилась атмосфера подозрительности. Кульминацией стал инцидент в больнице. Людмиле передали букет цветов якобы от благодарных пациентов. Внутри букета была записка: «Выздоравливайте быстрее, мертвым лечение не нужно». Охранник задержал курьера, но тот оказался случайным человеком, нанятым через объявление. Петров предложил кардинальное решение – программу защиты свидетелей. «Ваша семья в опасности», – объяснил он. «Эти люди не остановятся ни перед чем, чтобы заставить вас молчать. Мы можем обеспечить вам новые документы, переезд в другой город, трудоустройство. А что взамен? Активное сотрудничество со следствием, участие в оперативных мероприятиях по задержанию главаря группы». Виктор колебался. Согласиться означало окончательно сжечь мосты, навсегда изменить жизнь всей семьи. Отказаться – обречь близких на постоянную опасность. Решение принимала Людмила. Несмотря на слабость после операции, она сохранила ясность мышления и твердость характера. «Если мы отступим, они продолжат калечить людей», – сказала она. «Соглашайся. Пусть лучше мы начнем новую жизнь, чем будем всю оставшуюся жизнь оглядываться». Надежда поначалу протестовала. Ей предстояло бросить учебу, расстаться с друзьями, начать все сначала в незнакомом месте. Но постепенно она поняла, что альтернативы нет. Виктор дал согласие на сотрудничество. План был такой. Оперативники под видом новых заказчиков выйдут на Дмитриева, а Виктор сыграет роль водителя, готового к новым перевозкам за щедрое вознаграждение. «Операция будет проведена под полным контролем», – заверил Петров. «Мы обеспечим вашу безопасность». Подготовка к операции заняла несколько дней. Виктора обучали правилам поведения, снабдили скрытой аппаратурой для записи разговоров, отрабатывали различные сценарии развития событий. Группа прикрытия должна была находиться поблизости и по первому сигналу прийти на помощь. Назначенный день встречи приближался. Виктор понимал, что от успеха этой операции зависит не только судьба преступников, но и безопасность его семьи. Ошибка могла стоить жизни. За неделю до планируемой операции по задержанию Дмитриева в деле произошел неожиданный поворот. В квартире Виктора при повторном обыске, который провели якобы по анонимному сообщению о хранении наркотиков, была обнаружена крупная сумма денег – 800 тысяч рублей, аккуратно упакованных в спортивную сумку. «Это не мои деньги», – протестовал Виктор. «Их кто-то подбросил». Но новый следователь, майор Краснов, который внезапно заменил Петрова, отнесся к его словам скептически. Петрова с дела сняли якобы за нарушение процедуры ведения следствия, хотя никаких конкретных обвинений не выдвигалось.
«У нас есть свидетели, которые видели, как вы приносили домой тяжелые сумки», – холодно сообщил Краснов. «И документы о банковских переводах на ваши счета». Виктор был потрясен. Он впервые видел эти документы, выписки, показывающие регулярные поступления денег в течение последних 6 месяцев. Суммы были небольшие, от 10 до 50 тысяч рублей, но в совокупности составляли внушительную сумму. «Кто-то создал фальшивые документы», – настаивал Виктор. «Я никогда не получал этих денег». «Мы считаем, что вы изначально были в сговоре с организаторами перевозки», – заявил Краснов. История со случайным обнаружением людей в прицепе – спектакль, разыгранный после того, как операция пошла не по плану. Адвокат, которого наняла на последние семейные деньги Людмила, был встревожен развитием событий. Анатолий Петрович Сомов, пожилой юрист с большим опытом защиты по уголовным делам, не скрывал серьезности ситуации. «Против вас выстраивается серьезная доказательная база», – предупредил он. «Деньги, банковские документы, показания свидетелей. Если это дойдет до суда, грозит реальный срок. В СМИ появились публикации о деле». Журналисты каким-то образом получили доступ к материалам следствия и опубликовали статьи с красноречивыми заголовками. «Дальнобойщик-торговец людьми пойман с поличным. Семейный бизнес на человеческом горе». Общественное мнение быстро повернулось против Виктора. В интернете появились его фотографии с оскорбительными комментариями. Соседи откровенно выражали презрение, дочь плакала, читая сообщения в социальных сетях. «Притворялся честным работягой, а сам торговал людьми как скотом», шептались в магазинах и на остановках. В это критическое время неожиданную помощь предложил частный детектив Игорь Валентинович Сорокин. Бывший оперуполномоченный уголовного розыска, он ушел на пенсию и занимался частной практикой. Сорокин специализировался на делах, связанных с коррупцией в правоохранительных органах. «Вас подставляют профессионально», – заявил он после изучения материалов дела. Смена следователя, подброшенные деньги, липовые документы – это почерк людей, у которых есть связи в системе. Детектив взялся за работу, не требуя предоплаты. За несколько дней он сумел найти камеру наблюдения, которая зафиксировала, как двое неизвестных проникали в подъезд дома Виктора в день, когда позже обнаружили деньги. Лица на записи были скрыты, но сам факт незаконного проникновения был очевиден. Также Сорокин установил, что банковские переводы шли с карт, оформленных на подставных лиц, бомжей и алкоголиков, которые за небольшую плату соглашались оформить документы. Карты использовались всего несколько месяцев, затем закрывались. «Классическая схема создания ложной доказательной базы», – объяснил детектив. «Сначала в течение длительного времени имитируют вашу преступную деятельность, создают документальные следы, а потом используют их для обвинения. Вооружившись этими данными, адвокат Сомов добился пересмотра дела. Сомов Краснова отстранили от ведения следствия, а дело передали в областную прокуратуру. Виктора освободили из-под стражи под подписку о невыезде. Но на этом проблемы не закончились. Стало ясно, что преступная группа имеет серьезные связи в правоохранительных органах. Именно поэтому Петрова убрали с дела, а вместо него поставили управляемого Краснова. «Дмитриев платил большие деньги за крышевание», – объяснил Сорокин. «У него люди есть в полиции, прокуратуре, может быть даже в ФСБ». Становилось понятно, что борьба будет долгой и трудной. Противники использовали все доступные методы, от прямых угроз до коррупции в органах власти. Виктор оказался в центре этой борьбы, и исход ее был непредсказуем. Новый следователь, подполковник Марина Сергеевна Волкова, приступила к делу с решимостью навести порядок в запутанной ситуации. Женщина лет 40 с короткой стрижкой и проницательным взглядом, она имела репутацию принципиального и неподкупного сотрудника. Именно поэтому ее перевели из центрального аппарата для ведения особо важных дел. Волкова методично изучила все материалы, начиная с первых документов и заканчивая результатами независимых экспертиз, которые провел детектив Сорокин. Она заново опросила всех свидетелей, привлекла дополнительных экспертов для анализа найденных денег и банковских документов. «Виктор Семенович, становится очевидно, что вы стали жертвой сложной мошеннической схемы», – сказала она на очередном допросе. «Но для окончательного изобличения виновных нам нужна ваша помощь». Волкова предложила возобновить операцию по задержанию Дмитриева, но в новых условиях.
По данным оперативных служб, главарь группы находился в Петербурге и готовился к эмиграции. У следствия оставалось мало времени, чтобы задержать его на российской территории. «Мы организуем контролируемую встречу», — объяснила следователь. «Под нашим контролем арестованный Асланян вызовет Дмитриева на переговоры о восстановлении схемы перевозки. Вы будете представлены как новый водитель, готовый к сотрудничеству». Виктор согласился, понимая, что это единственный способ довести дело до конца и обезопасить свою семью. Операцию тщательно спланировали, привлекли лучших оперативников, обеспечили техническое прикрытие. Встреча была назначена в ресторане «Невский причал» в центре Петербурга. Легенда гласила, что Асланян нашел нового исполнителя для срочной перевозки группы афганских беженцев в Финляндию. Дмитриев должен был лично оценить кандидата и дать добро на операцию. Подготовка заняла несколько дней. Виктора инструктировали, как вести себя на встрече, снабдили легендой прикрытия, отработали возможные сценарии развития событий. На него установили миниатюрные устройства записи и передачи сигналов. «Главное, не нервничать и действовать естественно», – напутствовала Волкова. «Мы будем контролировать ситуацию полностью». В назначенный день Виктор и Асланян прибыли в ресторан первыми. Зневая, заняли столик в дальнем углу зала, откуда хорошо просматривались все входы. Группа прикрытия разместилась за соседними столами под видом обычных посетителей. Дмитриев появился точно в назначенное время. Это оказался мужчина лет 50, среднего роста, с аккуратной бородкой и дорогим костюмом. Выглядел как успешный бизнесмен, ничто не выдавало в нем криминального авторитета. Его сопровождали двое охранников, крепких мужчин в кожаных куртках, которые расположились за соседними столиками. Дмитриев внимательно осмотрел зал, что-то шепнул охране и подошел к столику, где ждали Виктор и Асланян. «Армен», – кивнул он Асланяну, затем изучающе посмотрел на Виктора. «Это тот водитель, о котором ты говорил?» «Да, Валерий Константинович, Виктор Семенович, опытный дальнобойщик, согласен работать на наших условиях». Дмитриев сел за стол, заказал кофе. «Опыт перевозки особых грузов есть?» «Приходилось», – осторожно ответил Виктор. «За хорошие деньги готов на многое. У нас срочный заказ». Группа из 12 человек, маршрут Питер-Хельсинки, оплата 80 тысяч евро. Риски какие? Минимальные. Документы отработаны, на границе свои люди, груз оформлен как стройматериалы. Дмитриев достал телефон, показал несколько фотографий, грузовик, поддельные накладные, схему маршрута. Подача завтра утром в порту, к вечеру должны быть на пароме. В наушнике прозвучал голос оператора. «Все записано, готовьтесь к задержанию». Виктор кивнул. «Условия принимаю. Когда предоплата?» «Сейчас», – Дмитриев кивнул одному из охранников. В этот момент в ресторан ворвалась группа захвата. Оперативники в бронежилетах с автоматами заблокировали все выходы. Дмитриев попытался скрыться через служебный вход, но там его уже ждали. Задержание прошло без эксцессов. Главарь группы и его охрана были арестованы. Изъяты деньги, документы, мобильные телефоны. Операция завершилась полным успехом. Арест Дмитриева стал переломным моментом в деле. Под тяжестью улик и показаний соучастников, главарь преступной группы начал давать признательные показания, раскрывая структуру организации и методы работы. Масштаб преступной деятельности поражал даже опытных оперативников. За 3 года функционирования схемы через нее прошло более 500 нелегальных мигрантов. Каждый платил от 3 до 7 тысяч долларов за переправку, что принесло организаторам свыше 2 миллионов долларов чистой прибыли. Деньги отмывались через сеть подставных фирм и уходили на офшорные счета. «У нас были люди во всех ключевых службах», – признавался Дмитриев на допросе. Таможня, пограничники, ГИБДД, даже в миграционной службе. Без этого такой бизнес невозможен. Следствие установило, что коррупционная сеть охватывала десятки чиновников разного уровня. Некоторые получали фиксированную зарплату, другие – процент с каждой успешной операции. Система была отлажена как часы и приносила стабильную прибыль всем участникам. Виктор давал подробные показания обо всех обстоятельствах своего участия в схеме. Его показания полностью подтвердили версию о том, что он был невольной жертвой мошенников, использованной в качестве исполнителя. «Водителей выбирали по определенным критериям», – объяснял Дмитриев. «Семейные, нуждающиеся в деньгах, с безупречной репутацией. Таких легко купить щедрой оплатой, а в случае провала представить невиновными».
Детектив Сорокин продолжал собирать доказательства коррупции в правоохранительных органах. Его усилиями были изобличены несколько сотрудников полиции и прокуратуры, которые получали взятки от преступной группы. Майор Краснов, который пытался подставить Виктора, оказался одним из самых коррумпированных участников схемы. При обыске у него дома нашли крупные суммы денег и документы, подтверждающие получение взяток. Он был арестован и дал признательные показания. «Мне поставили задачу любой ценой обвинить Крючкова», – признался Краснов. Подбросили деньги, сфабриковали банковские документы, подкупили свидетелей. Нужно было сделать его крайним, чтобы отвести подозрения от настоящих организаторов. Дело получило широкий резонанс в СМИ. Теперь журналисты писали о Викторе как о герое, который помог раскрыть международную преступную сеть. Общественное мнение повернулось в его сторону, но осадок от прежних обвинений остался. Людмила постепенно шла на поправку. Стресс от происходивших событий негативно сказался на ее здоровье, но моральная поддержка близких и сознание того, что справедливость восторжествовала, помогали восстанавливаться. Надежда вернулась к учебе и успешно защитила диплом. Одногруппники, которые раньше избегали общения, теперь гордились тем, что знакомы с дочерью человека, который помог полиции раскрыть крупное дело. Но проблемы на этом не закончились. Задержанные члены группы имели связи с другими криминальными структурами, которые могли попытаться отомстить за провал операции. Следователь Волкова предупредила о возможной опасности. «Дмитриев дал показания против своих покровителей в других регионах», – объяснила она. «Эти люди могут попытаться заставить его замолчать, а заодно расправиться с ключевыми свидетелями». Семье Виктора продлили меры защиты. Охрана дома и больничной палаты продолжалась, хотя в более мягком режиме. Виктор понимал, что полная безопасность наступит только после завершения всех судебных процессов. Параллельно начались аресты коррумпированных чиновников в других регионах. Показания Дмитриева и изъятые документы позволили выйти на десятки взяточников разного уровня. Антикоррупционные службы работали в полную силу. «Это только вершина айсберга», – говорил детектив Сорокин. Схема торговли людьми была лишь одним из направлений деятельности организации. Они занимались наркотрафиком, отмыванием денег, контрабандой оружия. Виктор все больше понимал, в какую серьезную игру он оказался втянут. То, что начиналось как простая попытка заработать на лечение жены, превратилось в участие в раскрытии международной преступной сети с миллиардными оборотами. Суд над участниками преступной группы начался через полгода после их ареста. Процесс проходил в режиме повышенной безопасности. Зал был оцеплен, свидетели давали показания из-за ширмы, публику не допускали. Слишком много влиятельных людей были заинтересованы в том, чтобы дело не получило огласки. Виктор выступал в качестве ключевого свидетеля обвинения. Его показания были критически важны для доказательства вины главарей группы. Защитники подсудимых пытались представить его соучастником, но доказательная база была слишком убедительной. «Подсудимый Крючков не знал о наличии людей в прицепе», – заявил прокурор в своей речи. «Он стал жертвой преступной схемы и благодаря своим действиям помог спасти жизни 9 человек и разоблачить международную сеть торговцев людьми». Дмитриев получил 15 лет лишения свободы в колонии строгого режима. Его ближайшие соучастники – от 8 до 12 лет. Коррумпированные чиновники получили сроки от 3 до 7 лет с лишением права занимать государственные должности. Спасенные мигранты дали показания через переводчиков, подтвердив жестокие условия содержания и транспортировки. Несколько человек получили статус беженцев и остались в России. Остальных депортировали на родину с гарантиями безопасности. После завершения суда Виктор почувствовал огромное облегчение. Справедливость была восстановлена, преступники наказаны, его имя очищено от подозрений. Но цена этой победы оказалась высокой. Здоровье Людмилы серьезно пострадало от стресса. Несколько месяцев интенсивного лечения помогли стабилизировать состояние, но врачи предупреждали о необходимости избегать нервных нагрузок. Кардиологические проблемы могли обостриться в любой момент. Надежда, хотя и защитила диплом с отличием, потеряла год жизни из-за стресса и скандала. Многие работодатели помнили негативные публикации и не торопились предлагать ей работу. Пришлось начинать карьеру в небольшой фирме за скромную зарплату.
Сам Виктор также столкнулся с проблемами трудоустройства. Хотя официально он был признан невиновным, многие работодатели опасались связываться с человеком, чье имя фигурировало в громком криминальном деле. Репутация в профессиональном сообществе была подорвана. Положение семьи осложнялось финансовыми трудностями. Лечение Людмилы обошлось в крупную сумму, сбережения были потрачены на адвокатов и частного детектива. Пришлось продать дачу и автомобиль, чтобы свести концы с концами. В этот трудный период помощь пришла с неожиданной стороны. Организация защиты прав человека, которая следила за ходом дела, предложила Виктору работу консультанта по вопросам торговли людьми. Зарплата была скромной, но работа имела смысл. «Ваш опыт уникален», – объяснила руководитель организации Елена Викторовна Самойлова. «Вы знаете изнутри, как работают преступные схемы, как обманывают честных людей. Это поможет предотвратить подобные случаи в будущем». Виктор согласился. Новая работа заключалась в проведении лекций для водителей транспортных компаний, консультировании правоохранительных органов, участии в конференциях по борьбе с торговлей людьми. Постепенно жизнь начала налаживаться. Людмила окончательно выздоровела и смогла вернуться к работе. Надежда нашла хорошую работу в международной компании, где ее знание иностранных языков оказалось востребованным. Семья переехала в другой район города, подальше от места, где их знали по скандальной истории. Новые соседи относились к ним нормально, не зная о прошлых событиях. Виктор иногда получал письма от людей, которым его история помогла избежать подобных ловушек. Водители благодарили за предупреждение о мошеннических схемах, родственники пропавших людей просили совета. «Возможно, все случившееся было не зря», — говорила Людмила. «Ты помог многим людям, спас жизни, разоблачил преступников». Но ночами, лежа в постели, Виктор все еще вспоминал тот февральский день, когда согласился на заманчивое предложение. Одно неверное решение чуть не разрушило всю его жизнь, но в итоге привело к торжеству справедливости. Через год после завершения основного суда начался процесс по гражданским искам. Спасенные мигранты при поддержке правозащитных организаций потребовали компенсации морального и физического вреда от организаторов схемы. Виктор выступал в качестве свидетеля, подтверждая условия, в которых содержались люди. Суд признал требования пострадавших обоснованными и присудил каждому по 100 тысяч рублей компенсации. Деньги должны были быть взысканы с арестованного имущества преступной группы, но большая часть активов была выведена в офшоры и оставалась недоступной. В это время к Виктору обратились представители федерального канала с предложением снять документальный фильм о деле. История простого дальнобойщика, который помог раскрыть международную преступную сеть, показалась продюсерам достойной внимания. «Это важная социальная тема», – убеждала режиссер Анна Королева. «Люди должны знать, как работают мошенники, как защитить себя от подобных схем». Виктор согласился участвовать в съемках при условии, что личность его семьи будет максимально защищена. Фильм снимали в течение нескольких месяцев, восстанавливая хронологию событий и беря интервью у участников процесса. Документальная лента «Стук в кузове» вышла в прайм-тайм и собрала высокие рейтинги. Зрители сочувствовали главному герою и возмущались действиями преступников. В социальных сетях развернулась дискуссия о проблеме торговли людьми и коррупции. После выхода фильма Виктор получил множество предложений о работе. Транспортные компании приглашали его на должность консультанта по безопасности, правоохранительные органы – инструктором для подготовки оперативных работников. Он выбрал предложение от Академии МВД, где ему предложили вести курс лекций о противодействии торговле людьми. Зарплата была достойной, работа интересной и общественно значимой. «Курсанты должны знать реальные истории», – объяснял начальник академии генерал Петров. «Ваш опыт поможет им лучше понимать психологию преступников и жертв». Лекции Виктора пользовались популярностью среди слушателей. Он рассказывал не только о криминальных схемах, но и о человеческой стороне проблемы, о том, как простые люди становятся жертвами обстоятельств. Дочь Надежда тем временем сделала успешную карьеру в международной правозащитной организации. Ее дипломная работа о торговле людьми, основанная на опыте отца, была высоко оценена экспертами и опубликована в профильном журнале. «Я горжусь тем, что мой отец не испугался и довел дело до конца», – говорила она в интервью. Его пример показывает, что обычный человек может противостоять организованной преступности. Людмила полностью восстановилась и вернулась к работе медсестры в городской больнице. Коллеги относились к ней с уважением, зная о пережитых испытаниях. Она часто рассказывала молодым медикам о важности не оставаться равнодушными к чужому горю.
Детектив Сорокин, который помог семье в самые трудные времена, стал близким другом. Его частное агентство процветало во многом благодаря репутации, заработанной на деле Крючкова. К нему обращались люди, попавшие в похожие ситуации. Следователь Волкова получила повышение и возглавила отдел по борьбе с организованной преступностью. Она регулярно привлекала Виктора в качестве консультанта по новым делам, связанным с торговлей людьми. «Преступники постоянно совершенствуют свои методы», – говорила она. «Нам нужны люди, которые понимают их психологию изнутри». Прошло 3 года с момента той февральской ночи на трассе. Жизнь семьи Крючковых кардинально изменилась, но к лучшему. Они обрели новых друзей, нашли свое призвание в борьбе с преступностью, получили общественное признание. Виктор часто выступал на конференциях, рассказывая свою историю студентам, водителям, представителям общественных организаций. Каждый раз он подчеркивал главную мысль: нельзя оставаться равнодушными к чужому горю. «Те люди в моем прицепе могли погибнуть», — говорил он. «Я услышал их стук и не прошел мимо. Каждый из вас может оказаться в похожей ситуации. Главное, не бояться поступать по совести». 5 лет спустя имя Виктора Крючкова стало символом гражданского мужества в профессиональном сообществе дальнобойщиков. Его история включили в учебные программы транспортных институтов. Они рассказывали на курсах повышения квалификации водителей, ее изучали сотрудники правоохранительных органов. Виктор продолжал работать в Академии МВД, но теперь его обязанности расширились. Помимо чтения лекций, он участвовал в разработке методических пособий по выявлению и предотвращению торговли людьми. Его рекомендации использовали транспортные компании по всей стране. За эти годы он помог предотвратить несколько аналогичных преступлений. Водители, прошедшие его курсы, не раз обращались с подозрительными предложениями. Благодаря бдительности удалось пресечь деятельность нескольких криминальных групп. «Самое главное – научить людей распознавать опасность», – объяснял Виктор на очередной конференции. «Слишком щедрая оплата, странная спешка, нервозность заказчика – все это должно настораживать». Людмила стала заведующей отделением в больнице. Ее опыт переживания стресса и болезни помог лучше понимать пациентов, находить подход к их семьям. Коллеги часто обращались к ней за советом в сложных ситуациях. Надежда работала в московском офисе международной организации по борьбе с торговлей людьми. Ее карьера развивалась успешно. Она стажировалась в Европе, участвовала в крупных проектах, писала аналитические доклады. «История нашей семьи показала мне, что справедливость возможна», — говорила она коллегам. «Но за нее нужно бороться, не опускать руки перед трудностями». Семья переехала в новый дом на окраине города. Виктор купил участок земли и собственными руками построил небольшой, но уютный коттедж. Работа руками помогала ему снимать стресс, отвлекаться от тяжелых воспоминаний. В саду за домом он установил памятную табличку в честь 9 человек, которых удалось спасти той февральской ночью. Не все из них остались в России. Кто-то получил убежище в европейских странах, кто-то вернулся домой. Но все они были живы, и это главное. Детектив Сорокин стал крестным отцом внука Виктора, сына Надежды, который родился в счастливом браке с коллегой по работе. Семейные узы, укрепленные совместными испытаниями, оказались прочнее многих кровных родственных связей. Виктор регулярно получал письма и сообщения от людей по всей стране. Водители благодарили за предупреждение, жертвы торговли людьми просили совета, студенты задавали вопросы о профессиональной этике. «Ваша история изменила мою жизнь», – писал один из дальнобойщиков. «Я научился не гнаться за легкими деньгами, всегда проверять заказчиков, доверять интуиции». Государство отметило заслуги Виктора. Он получил медаль за мужество. Его имя внесли в книгу почета МВД. Ему была назначена персональная пенсия за особые заслуги перед обществом. Но самой большой наградой для него оставалось сознание того, что удалось спасти человеческие жизни и помочь торжеству справедливости. Каждый год в годовщину тех событий семья собиралась за столом, вспоминая пройденный путь. «Мы прошли через многое», — говорил Виктор, поднимая бокал за семейным ужином. «Но мы выстояли и помогли другим. Это дорогого стоит». Дмитриев отбывал наказание в колонии строгого режима.
По информации следователя Волковой, он серьезно заболел и вряд ли доживет до окончания срока. Справедливость свершилась, но цена преступления оказалась высокой для всех участников. Виктор иногда думал о том, как сложилась бы его жизнь, если бы той ночью он не остановился, не открыл прицеп, не вызвал помощь. Возможно, жил бы спокойно, не зная о трагедии, которую помог предотвратить. Но он не жалел о сделанном выборе. Совесть была чиста, семья счастлива, работа приносила удовлетворение. А главное, удалось доказать, что обычный человек способен противостоять злу, если не теряет человечности. 10 лет прошло с той февральской ночи, когда стук в пустом прицепе изменил жизнь семьи Крючковых. Виктор готовился к выходу на пенсию, подводя итоги прожитых лет и достигнутых результатов. За это время он помог предотвратить десятки преступлений, спас сотни потенциальных жертв торговли людьми. Его методики преподавания включили в обязательную программу подготовки водителей коммерческого транспорта. Ни одна транспортная компания в стране не могла получить лицензию без изучения курса противодействия использованию транспорта в преступных целях, основанного на опыте Виктора. В Академии МВД открыли именную аудиторию, аудитория имени В.С. Крючкова, где проводились занятия по борьбе с торговлей людьми. На открытии присутствовали высокие гости – министр внутренних дел, генеральный прокурор, представители международных организаций. Виктор Семенович показал пример того, как гражданская позиция одного человека может изменить ситуацию в масштабах всей страны, сказал министр в своей речи. Его опыт стал основой для создания эффективной системы противодействия торговле людьми. Людмила к этому времени возглавляла региональную ассоциацию медицинских работников. Ее программы реабилитации жертв торговли людьми получили международное признание и внедрялись в других странах. Здоровье полностью восстановилось, она была полна энергии и планов. Надежда защитила кандидатскую диссертацию и работала заместителем директора Международного центра по борьбе с современным рабством. Ее исследования цитировались в научных журналах. Она регулярно выступала на конференциях ООН и других международных форумах. Внук Виктора, 7-летний Данила, уже знал историю деда и гордился ею. В школе, когда детей просили рассказать о героях в своей семье, он всегда говорил о дедушке, который спас людей и поймал плохих дядь. В этот юбилейный год вышла книга Виктора «Стук совести», в которой он подробно рассказал свою историю и дал практические советы по предотвращению подобных преступлений. Книга стала бестселлером, ее перевели на несколько языков. «Я хотел, чтобы люди поняли, каждый из нас может оказаться на моем месте», объяснял Виктор на презентации книги. «Главное, не потерять человечность и не пройти мимо чужой беды». Детектив Сорокин, ставший семейным другом, к этому времени возглавлял крупное частное детективное агентство. Его методы работы, отточенные на деле Крючкова, считались эталонными в профессиональном сообществе. Следователь Волкова получила звание генерала и возглавила Главное управление по борьбе с организованной преступностью. Она часто приглашала Виктора как эксперта при расследовании особо сложных дел. «Ваш опыт уникален», — говорила она. «Вы видели преступную схему изнутри, понимаете логику ее организаторов. Это помогает нам работать на опережение». В канун 10-й годовщины событий Виктор получил неожиданное письмо. Писал один из спасенных мигрантов, Ахмед, который сумел получить убежище в Норвегии и теперь работал переводчиком в миграционной службе. «Уважаемый Виктор Семенович, прошло 10 лет с той ночи, когда вы спасли нашу группу. За это время я выучил язык, получил образование, создал семью, у меня родились 2 детей, сын и дочь. Сына я назвал Виктором в вашу честь. Он будет знать, кому обязан жизнью. Низкий поклон вам и вашей семье». Виктор долго держал письмо в руках, перечитывая строки. Это было лучшей наградой за все пережитые трудности. Знание того, что его поступок помог людям обрести новую жизнь. В день десятилетия событий семья Крючковых традиционно собралась за праздничным столом. Присутствовали все – дети, внуки, близкие друзья. Виктор произнес тост. «За то, что мы сумели услышать стук чужого сердца и не остались равнодушными. За то, что справедливость возможна, если за нее бороться. За нашу семью, которая выдержала все испытания и стала еще крепче». За окном шел снег, такой же, как в ту февральскую ночь 10 лет назад. Но теперь это была другая жизнь, наполненная смыслом, гордостью за сделанное и уверенностью в завтрашнем дне. Виктор часто повторял молодым коллегам: «Жизнь не измеряется количеством прожитых лет, а количеством людей, которым ты смог помочь».
И он точно знал, его жизнь была прожита не зря. Факт. 4820 символов без пробелов. Диалоги 7%.